Сейчас, секунду. Сейчас он первый пойдет. Дорогие друзья, эти часы отстают, 4 часа, я знаю, будет много народа, будет приходить, полный зал. Ну, сегодня у нас такая торжественная встреча, посвященная Дню Победы, стихи и песни наших калининградских авторов, посвященные этому величайшему празднику. Сейчас идут везде мероприятия. Вот мы сегодня приехали с 50-х школы пришли. Вот там я был, вот Пирожков Борис Петрович, участник штурма Кенигсберга, Демонов. Мы были, сажали деревья вот перед школой, сажали и первоклассники, чтобы, когда вырастут, да, пока вы рядом с теми деревьями, когда-то первоклассники, те когда-то, которые сейчас сажали, да. Ну, об этом можно будет посмотреть сегодня, ну, YouTube со мной покажет наш Виктор Лебедев, да, и когда Калининград покажет об этом мероприятии, ну, после 19 часов. В этом месяце прошло несколько значимых мероприятий. Ну, я скажу, вот здесь одно из мероприятий, в этом зале мы проводили презентацию книги вот, Людмилы Ивановны Гайдановой и вот, в горах розы не цветут. Пустыни розы. Пустыни изумительная книга. Она прошла здесь очень и очень хорошо. Спасибо ей, что написала вторую книгу в таком духе. Мы проводили встречу, наши товарищи, Ирина Васильевна в клубе «Связь времен» в 4-й библиотеке с историком, краеведом, и это с Вахромеевым Владимиром Сергеевичем. Журналист? Да, журналистом, ну он краевед, историк, изумительная встреча. Он из древнего русского рода, истоки его туда глубокие. Рюрикович. Да, Рюриковичи там. Изумительная встреча была. Кто из интернета, я дал это в этой встрече, хорошо написано, изумительно читайте в интернете. И он опубликован в Фейсбуке, там тоже Володя Белалов, наша страничка идет, такая литературная гостиная, там можете встретиться. Вот сюда садитесь, да? Мы провели еще, ну, вот такую встречу в Белаловский четверг называется. Это в библиотеке университета на площади Победы, Техническом университете. Там вот очень знаменательная встреча, познавательная встреча о земле нашей русской. Кто здесь же был в те древние времена? Ну, вот, например, выступления были изумительные, но мне до глубины души понравилось выступление моего давнишнего знакомого Бориса Ивановича Попова, вот жена его сидит, дорогая, здесь, да? Мы с ним еще в далекие годы, 90-е, встречались, он только, по-моему, писать начал все свои труды, Куранов его ругал, что пишет, мне в таком духе, помню, вот это, а он писал, что говорят. А он, оказывается, стал историком, краеведом, и вот занялся историей нашего края. И дошел до того, что, ну, рассказал о том, что вся история наша есть, ну, от Тевтонского рыцарства, да, и после него больше ничего нет. И как будто здесь жили одни трусы. А оказывается, он докопался. Он поехал в библиотеку Москвы, библиотека истории России, там заказал книгу. Ему дали книгу Ломоносовского времени, в Ломоносове, где он посмотрел, только первый, и он эту книгу начал читать, еще не были разрезаны страницы. Он попросил у девочек ног
И они с ним разрезали страницы. Оказывается, здесь еще жили русские племена с 1 века. Жили потомки нашего императора Романова, Алексея Михайловича еще вот это, да? Вот такой план. Ну а почему все это замалчивается? Ну потому что у нас слишком западное лобби там. Не хочет, слишком много грантов получают наши историко-художественные музеи и все прочее. Они не дают этого. Ну, даже Кулаков, профессор, вот, который копает у нас здесь, да, все время, и он спрашивал его, Кулаков, ты чего? Это, он говорит, ну, нельзя. Нельзя это делать, понятно, да? Деньги не дают нам на это. Мы только будем русскую историю и русскую вот эту с 45-го года. Все. В таком духе. У кого есть интернет, я сегодня-завтра сброшу эту работу и Борису Попову сброшу, читайте, чтобы он дал вам прочитать его родное творение, он хорошо говорил, изумительно. Вот, ну там и другие люди говорили, ученые, потом вы прочитаете. Это все прочее. Потом я брошюру сделаю, как Белаловская четверга, которая идет, заводите интернет, чтобы дочки, внучки и жучки, как я говорю, вам давали то, что там дается в этом. Сейчас газеты все уничтожены, все. Калининградская правда, русский, ну все. Только интернет. И вот здесь, где мы говорим только правду. Правильно? Ну, а мы будем говорить о победе. Мероприятий очень и очень много. Потом вам Ирина Васильевна расскажет, где главное будет наше мероприятие. Правильно? Вот это. Потом, ну, я начну с того, у нас люди очень торопятся. Наш поэт, хороший поэт, фронтовой поэт Владимир Михайлович Бакшеев. Дмитрий. Ну, Дмитрий, Я хочу еще добавить, что Петрович не сказал тут, но это нельзя не упомянуть. Тем более у нас мы участвовали в библионочи, тоже на Леоновке, в библиотеке. Здравствуйте. Вот. И там театр. Вы знаете, мы про Ломоносова много знаем, да? Да. Ну, столько книг, там истории, все. Но, когда показал театр, это все фотографии, папа, мама. Лера. Ой, про Леру, я говорю, это самое. Мы просто, ну, я знаю, просто, вы знаете, вот, сидели рты, раскрывшие рты, все буквально, что Ирина Васильевна, что, да, Вахромеев тоже, рты открыли, мы многое что не знаем еще, вот о чем речь. И вот тут они вскрыли все, вы знаете, они 1,5 часа нам говорили, как будто по 3 минуты прошло. С такими ртами сидели, просто слушали это все. Вот, ну, надо ходить на такие мероприятия, нужно ходить. Ну, еще хочу, что это самое, тут ветераны сидят, ну, вы знаете, что у нас в клубе почетный член клуба нашего десантника, который я имею честь возглавлять, курировать, есть, ну, вы его знаете хорошо, Сукманова Георгия Савельевича, да? Все знают десантника такого. Ему сейчас уже 94, да, будет вот, скоро 94 года. Он еще, моих пацанов еще обучают, ездить с ними в дальнее плавание, как говорится. Вот. Ну и по его рассказикам там есть кое-какие стишки там и прочее. Я выписал 2 буквально. Ну, предыстория такова, значит, коллеги. Когда после ранения он сбежал в госпиталь, пришел в Львов, в свое расположение, комбат ему сказал, или кухня, или госпиталь. Ну, куда шли, не снятые еще, кровоточат раны. Он говорит, ну что, пойду на кухню. Вот он 2 месяца сидел на кухне. Ну, а сейчас говорит, что в то время я бы просто всем, кто в кухне, хоть взвод, всем буквально давал бы медали, ордена Героя Советского Союза. В разгаре бой, и враг не шутит, ведь шквал огня не просто так. А кошевар бесстрашно крутит в походной кухне свой черпак. Враг сверху прет народу нашу, атаку мы должны отбить. А кошевар готовит кашу, бойцов он должен накормить. Спасибо, кошевар, тебе за кашу. Варить ее особый нужен дар. За щи, за борщ и за победу нашу. Солдатское спасибо, кошевар.
вручались ордена победы, взлетали руки к козырькам, а он готовил щи к обеду и боевые лик 100 грамм. Прошли войну, мы даль за далью, и кошевар наш варит сталь. Домой вернулся он с медалью, но это главная медаль. Тоже из воспоминаний его же, Савельича. Сутки наступаем, сутки не до сна. Кухня старшиною где-то померла. Матерится рота, материт комбат. С голоду от злобы курит лейтенант. Молча догрызаем крошки сухаря. Все, что нам досталось, всем от сухопайка. Слушаем, как юнкерс в облаках кружит, как у третьей роты в животах урчит. Каждый вспоминает там возле села, как дымилась гречка в горлышке котла, как божился повар, вспомнив Божью мать, сразу после боя кухню подогнать. Где же ты, поганец, ротный старшина? Где же твоя совесть, где твоя душа? Чтоб тебя отправил нынче же комбат за твои проделки прямиком в штрафбат? Только после боя, взяв полком село, вместе с почтой с тыла в роту принесло. Что погиб на минах, не найдя дорог, всем составом ночью наш родной взвод, что один к самбату без обеих ног старшина Гаврилов доползти не смог, что на крышке кухни крови написал: извините, братцы, что подвел, отстал. Дима, дай я расскажу, что вчера... Ирину Васильевну надо подождать. Когда вчера я встречался с Сукмановым, вот этим. Мы вот его с ним были в школе поселка Василькова, где имеется клуб «Десантник». Лариса Жакулина его ведет, да? И вот встречались с теми ребятами, которые были в поезде памяти. И был там вот Сукманов. Он почетный. Да, он, потому что он десантник, и вот клуб этой школы десантник, а Василькова находится в Гурьевском районе. Все это взаимосвязано между собой. И вот этот, ну, конечно, он играет на гармошке изумительно, на баяне говорит изумительно, как его, вот уже война кончилась в Праге, и вот в Прагу вот так, и получилось так, что после Праги, ну в Праге вот в этот же день, ну все спокойно, все ждут, и вдруг на них нарвались немцы отступающие, где-то сбежавшие хотели, и вот началась вот эта перестрелка между ними, и вот он был раненый, вот то, что Дима сейчас прочитал, вот этот, ну после, вот воспоминания. Он в Праге сидел на гармошке, играл, подошел немец, ну, с этим самым, с местным, говорит, ну вот, и подарил ему оркестровый аккордеон. Да. И он на аккордеоне там в Праге посреди площади играл. Вот, да. Это любимый его вальс, майский вальс. Да. А позапрошлом году они с школьниками в Берлин ездили. Это была, исполнилась его завечная мечта побывать в городе, где окончилась война. Вот, это ладно, о нем можно много говорить. Вот, у нас знакомые одинаковые с ним везде всюду. И вот у нас, мы его знаем. Да. Конечно, он знает Соловатов. Ну давай, товарищ доктор, ну у тебя такие хорошие. А кто основал этот клуб? Знаете? Основал? Ну, наверное. Насчет уважения ветеранов. Тихо. В 2004 году. Тихо. Вот так. Дорогие друзья, действительно грядет необычный праздник. Праздник, который подарил нам всем жизнь. И не только нам, Европе и миру. Сегодня можно говорить разное. Ветераны пишут стихи. А я хочу вам прочитать удивительное стихотворение, которое запало мне в душу. Константин Симонов, Родина. Касаясь 3 великих океанов, лежит она, раскинув города. Покрыта сеткою меридианов, непобедима, широка, горда, но в час,
когда последняя граната уже занесена в твоей руке, и в этот миг увидеть разом надо все то, что там оставил вдалеке, ты вспоминаешь не страну большую, которую съездил и узнал, а вспоминаешь родину такую, которую ты в детстве увидал. Клочок земли, припавший к 3 березкам, далекую дорогу за бугром, речушку со скрипучим перевозом, песчаный берег с низким ивником. Вот где нам посчастливилось родиться, где до конца, до смерти мы нашли ту горсть земли, которая годится, чтоб видеть в ней приметы всей земли. Да, можно выжить в зной, дожди, морозы, да, можно голодать и холодать, идти на смерть, но эти 3 березы при жизни никому нельзя отдать. Весна и женщины, женщины и весна, весна и любовь. А посему я попробую необычное. Крик журавлей. Романс. Слова и музыка Евгения Скорохода исполняет он же. Молодец. Крик журавлей, как он волнует душу, клин журавлей меня уносит вдаль. Весна бурлит, она прогнала стужу, и лето впереди, и радость через край. Ждут нас в лесах волшебные тропинки, дымок костра и песни под луной, рассвет над озером, чарующие звуки, трель соловья и радость и покой. Нас убаюкают седые сосны, навеют восхитительные сны. Мы молоды, жизнь впереди, мы вместе, как в юности друг друга влюблены. Пусть годы мчатся снегом залетая, и все же мы уверены в одном: крик журавлей, любовь и радость жизни в своей душе мы в вечность унесем. А давайте, ладно, женщина, Людмила Ивановна, ну давайте-ка сюда. Вы виновница торжества. Сейчас вас подожди. Какую? Я торжества, я не Она знала. с вами Как пойдет. именинница. Она встает. Я же не выбрала. Герман Петрович, вы знаете что? Да. Ну вы же знаете, что я лирик. Да. Вот. Но все равно не так вот везет в жизни. Везет в жизни. Дело в том, что вы знаете, что Владимира Андреевича Конева Да. исполняется год, как он умер. Наш поэт нашего литературного мнения. Да. Мы его все уважали. Он был простой, скромный, честный, добрый. А мне так вообще помогал всегда. Вот. И сегодня жена его позвонила. 27-го пригласила на годовщину. А я, значит, хотела выступить про Конева, а сама-то не умею про победу читать. И вот, понимаете, и сразу думаю, и прочту его стихотворение. Давай. Здорово я выключусь Давай. из положения. А то все любовь и любовь, понимаете, у меня в голове. Наконец-то поняла. Ну, правда. Лирик я, правда, вот лирик и все. А Белицкий, Владимир Конев, вот он перед смертью написал эту книжку, успел всем подарить нам. Понимаете, сейчас бы он, наверное, тоже со мной вторую уже написал бы. В Сибири пушки не стреляли, но воздух сотрясал набат. Сполна все фронту отдавали, но кровью писан был расклад. На сборный пункт бойцы спешили, и уносил их поезд вдаль, а женщины безумно выли, стонала с горя магистраль. Фронт возвращал коллег как сдачу, сыны, что стоила война, и похоронками в придачу страну насытила она. По телеграфу днем и ночью Москва призыв и ставки шлет. По всей Сибири лейте срочно, страна бойцов сибирских ждет. И вновь уходят батальоны под осенение креста. Из тех ребят,
совсем зеленых, вернутся 4 из 100. Мелькают версты, путь не близкий, в сибирских парках вдоль дорог нам всем родные обелиски бегут все дальше на восток. Дорогие друзья, сейчас Ирина Васильевна выступит, но я про Владимира Конева. Вот год назад, это за год, за 10 дней до его кончины, я вдруг в автобусе встретил его. Он ехал на Шпандин туда. Я говорю: Володя, ты куда едешь? Ты живешь же вот на Ульяны Громовой, да? А он говорит: туда, на дом свой. Это весна была, по-моему, так. А что там делать? Да прибирать землю вокруг. А что ты? Да я домишко купил. Я говорю: ну чего домишко? Ну, надо там, хочу на природе побыть. А потом через 10 дней мы прощались около дома, да? Его, видите, какая была. Я не ожидал, он все скрывал. Да, все скрывал, кто. Он болел сильно и худой, вот я не спрашивал. Ирина Васильевна, вы все знаете ее. Он от всех скрывал до последнего. Да. Ну, чтобы запомнили, первая информация. Ассоциация творческих союзов организует большой праздничный вечер встречи для всех союзов. 5 мая, 14 часов в Доме коммуникации, в общем, в Путинском доме. Путинский дворец. Путинский дворец, Парк парк юности. 14. Это информация. Она еще будет уточняться вашим председателем Союза, я пришлю. Вот я когда сегодня готовилась к этой теме, нашла стихотворение свое 14 года «Победа». И подумала, что чем дальше, тем более оно становится актуальным. А Волгана и проклята святая, судьбой России стала велика война, а с ней победа молодая. А света и в песнях, и в стихах, с талантами, прощальностью и печалью. И всех их поименно провели, из века в век колокола предали, рвалась землетрясение вглубь земли. У кубка с кровью воин причащался, смерть смертью подпирая, шел вперед, стрелял и хоронил, и не сдавался, а силой взятых дел простил народ. Ползли, вставали, штопор вонзать, направив самолет свой на таран. И был героем русский эрджалец, и тот грузин, что Кремль в руках держал. В цветах весны поведал Табай. Ее нельзя убить и растоптать. Погибших Бог живыми навещает. А матери невесте что сказать? Соспарились и умерли невесты. Все матери стаяли в слезах. А внуки, чтоб фашизм не занял место героя, вновь с оружием в руках. Кого победой русских не пугали, Россию сами рвали, как в бреду, к ней поцелуи Иудин прилепляли, боясь за этот грех сгореть в аду. Над всем возвысилась, совсем всегда победа наша велика, и чувство солдата голову склоняет. Давай закурим, брат, да, Аминка? А вот это, потом подумала, это дешевка свеженькая. Сейчас тоже, пока ехала И сюда, по уже дороге написала. автобус написала, а что не забыть. Война — это кровь, это смерть или позор. Долгое эхо. Война — это крест и высокий убор. На месте, где там он проехал. Ну как бы ее не бронили враги, каких-нибудь лиц не слагали. Ты памяти об этой войне великий, ведь все-таки мы победили. Пускай не подбита, в ней наша цена. Мы лучше других ее знаем. У каждого русского в сердце война кровавые раны зияет. И были герои в боях рождены, и были знамена на башнях.
Да лучше бы не было в мире войны, лишь память священная наша. И через века остается наш хор. И долгое-долгое эхо, где дед мой до укрепленный прошел, где там твой бессмертие. Дай Господь. Дорогие друзья, они уходят, им надо идти. Еще на одно дело. мероприятие. Вот так. Сейчас Коля, Николай Зуев, Тоже надо идти. фронтовик, подводник, видите, всем надо, приходят, дай, пробегут прямо сюда. Спасибо, дорогая. Не можем устраивать. День Победы. Сначала сюда, А ему много написано. У меня Всем до есть свидания, я разные варианты. извиняюсь. 5 числа. У меня отец Сейчас они выйдут. прошел всю войну, писал стихи, написал стихотворение «Сталинград», оборона Ленинграда. Но я, как говорится, об этом знаю, но основные стихи я не читал, так как было еще маленький, а остальных глаза помню. Читать не буду, просто прочитаю вам свое стихотворение, которое готовил в новой книге. День Победы. День Победы, славы день. Отступают наши беды, поднимаемся с колен. Нам дорога от Потсдама в 7 десятков полных лет интересней, чем Адамов, Евы Бравы стертый след. Судьба России нам известна. Недаром Русь есть третий рай. Встает восток и запад с места. Войну или мир ты выбирай. А выбирать нам не придется. Готовы мы уже к войне. А Америки не имется. Сгорит она в святом огне. Наш день апреля, как и майский, стрелой балтийской идет вверх. И в синем небе кружат чайки. Клянят фашистский Третий рейх. Готовится к печати книга «В створе памяти». Пару стихотворений я прочту. Грусть. Листает ветер лет страницы, и, как всегда, как день за днем, пролился след уже на лица в календаре моем. Отметки седины и боль в суставах, исходят краски и цвета из снов. Возможно, доктор, вы не правы, взрастить атлетов я еще готов. Мудрее стал мой вздор, все лучше понимать, где слава, где позор, где Божья благодать. Как хорошо не знать, не оставлять задор, на даче вырезать судьбы своей узор. И больше не следить послушно день за днем, когда увянет лист в календаре моем. И еще одно стихотворение такое короткое. Сейчас, минуточку. Грустная песня. В тихой роще, вдалеке от дома, где закат блаженный загорает, слышен голос песенки знакомой, от которой сердце замирает. И, внимая этой песней дальней, мудрецы поймут едва ли, то ли птицы стали петь печальней, то ли мы с тобой печальны стали. Спасибо. Наверное, Виктория, давай сюда, Никитина, наша поэтесса, морячка настоящая. Но это Рекламу мне такую. Рекламу такую делать. настоящая морячка. Виктория. Я вот написала, у меня дядя на второй шел, ну, я рассказывать не буду, стихотворение все сказано. Меня еще тогда не было. В памяти Виктора Шевченко, мой дядя. Юнцом ты рвался в бой под стольной Москвой. Прибавив себе год, ты повзрослел на 10 и не счесть всех треугольников той злой войной с трагическим известием, пропавший без вести. Я у подножия неизвестного солдата, горит лампада и возложены цветы. Раскрыт раскаты грома вдалеке, как зов навата. Весенний дождик окропил гранит плиты.
Крыши, это про Крым. Я в Крыму в детстве жила, и потом мы часто ездили. Но сейчас хотела бы. Щепет ласточек под крышей, на заре меня будил. Кот наш шпунтик рыжий-рыжий под окном уже блудил. А морской соленый воздух йодом травами горчил. И нырнуть хотелось сходу в глубину, что было сил. Снова детство память будет, крымский берег поманил. Пусть следов моих не будет на песке, что так мне мил. Но я рада, Крым опять нашим стал, и не отнять. Я вам потом все отпечатания. Да ну, кто желает? Погоди, и вы все четверо, ну погоди, мы еще послушаем это, как его. Ну, давайте. Вот гость с Багратионовска. Она все время сейчас приезжает. Спасибо Багратионовску. Там такие хорошие люди. Бакланов, Бакланова, да? А? Да. Давайте. Отец у меня был фронтовиком, вот я стихотворение ему посвятила, его уже нет в живых. Но в такие дни почему-то хочется вспоминать родителей. Памяти отца. Под властью странного чего-то на малой родине отца. Любуясь летней погодой и розой около крыльца. Зашли отцовы одногодки на дочку друга посмотреть. За чарочкой столичной водки, сердечко в памяти согреть. Застолье случаи рассказали, достойной памяти вполне. Войну и голод вспоминали, запомнился рассказ о сне. Все дело было под Ногинском, уж скоро год 42-й. И враг, он здесь, он очень близко, он окопался под Москвой. Мальчишке будет лишь 16, а он за старшего в семье. Досталось брату в 19 пропасть без вести на войне. Пропал он в битве под Москвою, не он один, их тысячи там, юнцы, что родину с собою. О них я память не предам. Сестра, девчоночи 17, тайком сбежала в медсолдат. За мир ушла она сражаться, спасать израильных солдат. Собой при взрывах прикрывала, и на себе их волокла, и кровью с ними истекала, под пули поднималась, шла, кляла того, кто много горя принес в родимые края. Селений нет, все поле боя, в разрывах вздыблена земля, а за Москвой, под Ногинском, семья огромная живет, теплом согретым материнским, но голод в ней свое берет. В глазах у матери печальной и безысходность, и тоска, а это только лишь начало. Война уж здесь, она близка. Голодных 6, и взглядом взывают все. Мы есть хотим, чему угодно будем рады. Дай что-нибудь, мы все съедим. Но где же взять? Лихие думы покоя парню не дают. Он тихий, поздний час безлунный, чтоб не услышали разлук. Зерна принес домой мальчишка. Он матери решил помочь. Сердечко в страхе, как зайчишка, но страх сумел он превозмочь. Ах, доля злая! Кто-то видел за тайным делом паренька, его небрежно, зло, обидно схватила властная рука. Сестренки, братья, есть просили, а мать лишь плакала тайком. Не пожалели, не простили, но пригвоздили кулаком. Суровы времени законы, по-взрослому мотает срок. И не спасли голодным стоном родные, и он не помог. И вот ему уж 18, но не закончилась война, готов на фронт с врагом сражаться. Победа всей стране нужна. В погонах дядьки предложили позор свой кровью искупить. Родня солдаты проводила, стал на войне учиться жить. В бою, в атаке и в окопе врага он бил и выживал. Уже шагая по Европе, солдатский юмор понимал. Он не по крови, а по духе был Васе Теркину родным, довольно сложную житуху. Умел он выглядеть смешным.
Его к костру частенько звали в боях прожженные бойцы. Тепло братишкой называли, войной заращенные спецы. Как соловей счастливый в мае старался радостный Митяй. Нельзя без песни на привале, просили: Митька, запевай. Так дошагал до самой Вены, хоть враг его совсем не ждал. Когда лет на чужбине стены сполна солдат тогда познал. Враги пощады не давали, круша живое на пути. Солдат, мечтая о привале, хотел до финиша дойти. И это все незримой нитью тянуло к дому все сердца. Солдат уже не по наитию в мечтах у милого крыльца. Сестра израненной вернулась, навеки под Москвой брат. И там судьба страны вершилась, и теми, кто в земле лежат. Так, давайте, Маргарита Сергеевна, а потом вы тогда, а потом песню споем. 9 мая. 27 миллионов человек – цена победы нашей 20 век. Как все это пережить, чтобы радость не затмить, и в день победы не забыть, имена их воскресить? Человеку жизнь дана всего одна, чтоб жить, детей растить, чтоб добрые дела на свете совершить. Пусть помнит человек и не забудет во весь век. Для мира он рожден, и предназначен он для добрых дел. Вот его удел. Чтоб не пришла опять война, она нам не нужна. Восстаньте, люди всей земли, чтоб спокойно дети спать могли, и с радостью родителей обняли, которые им жизнь не дали. Миру мир, гудит эфир, и красный флаг венчает в Германии Рейхстаг. Там Егоров и Кантария водрузились стяг не зря. Победа к нам пришла, кончилась война. Пусть музыка играет, народ весь отдыхает, барабаны бьют, песни радостно поют. День победы к нам пришел, и мир кругом расцвел. Солнце весело сияет и улыбки освещает. Победа к нам пришла и радость принесла. Ура, ура, ура! Да здравствует победная весна! Много бед мы пережили, этот день мы заслужили. И лихая, чтоб война не возвращалась никогда. Спасибо. Спасибо. Ну, вы, дорогие друзья, Маргарита Остин, Зоя Остин, жена знаменитого нашего калининградского поэта. Лагерь он был вот такого Всеволода Остина. Знаменитые книги его. Она сама пишет стихи. Вот. Ну вы книги же издали свои, помните, да? Есть стихи пишет сама. Ну, Остина все знают, все калининградцы знают. Он в основе был наших вот этой литературы города Калининграда. Так, я преклоняюсь перед вами, низко преклоняюсь. И хотела бы сразу же сделать подарок. Вот. И вам. Потом я представлю, потом сами слова. Это вот 95 лет ему было. Отличал это Погромче, Зоя. Повыше. исторический музей. Вот так. Но его, а он ушел очень рано, на 67-м году. Потому что в жизни его он очень я там была в этом Махауне, в этом году тоже прислали, приглашали
пропагандистскую. Вот, ей уже год. Не ждала его. Я его прочитаю стихотворение, и рассказ начинаю не о том, как весенний зори теплит, не о том, как березы плывут над рекой, не о том, что рождает сонливый покой. Я рассказ начинаю о павших героях, до последней минуты им бросившись стоя. Пусть они умирали за колючей оградой, они принявшими по-солдатски, как надо. Пусть родные не писали на них похорон. Пусть история просто не сила, имена их на бронзе, на мраморе высечь. Их очень много, их тысячи тысяч, от их тел на земле ничего не осталось. Пепел юных сердец по земле разметал. Так боролись эсэсовцы с красной проказой. Я о них расскажу. Я живой, я обязан. Спасибо. От войны, от чумы, от пожара. А вот в доме моем ярко розы цветут. И уют и тепло не нарушит никто, но в прихожей висит позабыт пальто. Не услышу я слух. Что купить? Я пошел. Знаешь, шарф я искал, да нигде не нашел. Ты ушел навсегда, и назад не придешь. Поселился в лесу среди век и берез. Сколько разных проблем на части решил. Но поездку в Москву навсегда отложить. У нас была, мы собирались с ним в Москву. Билеты были уже куплены. Все дальше. И так похоронили. Еще Это уже свое, Да, свое. рязанское такое. Есенинская. Да, вот такой красоты не видали. Не приснится такой во сне, заколдованной синей дали на Рязанской моей стране. Белоснежной пушистой постели утонул убаюканный лес, и стремился весенний зелень чистотой российских небес. Вы такой красоты не видали, не приснится такое во сне, заколдованной синей дали на Рязанской моей стране. Спасибо. Дорогие друзья, вот в подарок Зое Дмитриевне, вот пускай на хор вот этот Московского района, фронтовой хор, ветеранский, да, исполнит, квартет, хор, квартет, руководитель, сейчас скажут, тогда ладно, Салават Григорьевич Митин, сын полка. Вот так я вам скажу. Оправдано по грозному велению, нас опалило огненные поры, детьми войны нагнали поколение, бомбежками крещенной детворы. Да мы войну такую централи, она пришла готовых, но красней, отцы ушли июньской рваной ранью, оставив на хозяйстве сыновей. И мы всерьез работали до соли, в цеху и в поле, заменив отцов, и были нам кровавые мозоли, награды как медали для бойцов. А на стене надменного Рейхстага надолго, не на годы, на века победителя поставил
размашистую роспись сын полка. Детей ранее невзгоды не согнули, нас закалила общая беда. Мы прямиком над взрослыми шагнули, из детства босоногого тогда. Мальчишка уже надежный малый, девчонка, но отважна и горда. Вот то лишь пепло села поднимали и к жизни возвращали по городам. Начальство нас по блату не толкали, мы сами сумели и смогли. Суворовцы командуют полками, нахимовцев подвластны корабли. Мы постарели, где былая сила, но дух, как и тогда, не оборим. Коль позовет нас матушка Россия, не подведем, вернемся, повторим. Коль позовет нас матушка Россия, не подведем, вернемся, повторим. Давайте еще, ребят. Вы много, я видел, знаете. Сидят в огне, ветераны, солдаты, сестры, партизаны, а за спиной чужие страны, а в сердце раны, а в сердце чужие страны, а в сердце